Сердце этого народа в пригородном районе. Корни, традиция, история, будущее сплелись в нем в единый трагический узел. Сердце Родины бьется, задыхается, но бьется, в нем жизнь. Жизнь ингушского народа. «31 октября, год 1992. Вздрогнула земля Северного Кавказа. Время очередной трагедии землян начало свой отсчет. Прошлое и будущее казалось нереальностью. Настоящее несло кровь, боль, стенание и горе отцов и матерей, сестер, братьев и детей. 400 погибших, сотни пропавших без вести. Таков страшный итог этнической чистки пригородного района. До сих пор изо дня в день родные и близкие разыскивают пропавших без вести в этой быстротечной войне. Ни одна история, я сколько читаю книг, я читал, я не знал. Даже Чингисхан тот не был таким жестоким. Эти седобородые старцы, словно огонь в очаге, поддерживают вековые традиции, опыт жизни, мудрость ушедших столетий. Они обеспечивают связь прошлого с настоящим, настоящего с будущим. 1414 лет тому назад вот эту песню запою. Eleganta Hüseyin'e korte dakika cefana şin vuruş güldür bahyedi kaço. Sana yıkı bilana sara servayetu. Sidey abuler bah Hüseyin'e korte. И порой дошедший до нас песенный эпос возвращает нас к корням этноса, к его героической и трагической судьбе. Предки 300-тысячного ингушского народа проживали в горных и плоскостных районах Северного Кавказа. Еще в первом тысячелетии до нашей эры древнегреческий географ Страбон упоминал о существовании здесь крупных политических объединений нахских, чеченских и ингушских племен. Татаро-монгольское нашествие вытеснило ингушей с равнинных плодородных земель. Но и в условиях суровых гор процесс развития языка, культуры, традиций не прекращался. Средневековая Ингушетия пережила свой ренессанс, оставив потомкам величественные памятники горской каменной архитектуры. Искусные мастера возводили башенные комплексы добротно и, как видим, на долгие века. Башенные поселения происходили по родовым, тейповым признакам. В неповторимости своей своеобразия. Каждый род считал, что его сооружение должно быть величественнее других. 365 дней давалось мастеру для возведения нового чуда света. В его искусных руках камни обретали форму и становились боевыми и жилыми башнями или памятниками и святилищами. Башенные комплексы эти нам построили и подарили наши предки. И наша цель – сохранить их для наших потомков, показать всему миру.
Суровые условия и малоземелье гор вынуждало ингушей выходить на свои исконные земли равнин. Одним из главных направлений их миграции в XVI-XVII веках являлись Тарская долина и другие равнинные земли по берегам Камбелеевки и Терека. Здесь, по свидетельству многих ученых и путешественников, на рубеже XVII века расположилось селение Ангушти. Немецкий ученый Гельденштедт в 1770 году приводит название еще 24 ингушских поселений, входящих в округа Большой и Малой Ингушетии. Другой немецкий ученый Рейнекс, неоднократно бывавший в 80-х годах XVIII века в округе Малой Ингуши, отмечает, что в селении Заурово и Шолхи имеется 200 дворов ингушей, и что Владикавказ от них начало получил. Известно, что Владикавказ основан царской Россией в 1784 году как крепость. Ингуши называют ее Буров, по названию одного из ингушских сел, на месте которого возник город. В то время ингушские села окружали крепость. Поселений других народов здесь не было. Интерес царской России к Кавказу и Закавказью усилился. В 1810 году ингуши добровольно перешли в подданство Российской империи. За это они получили право пользоваться своими исконными землями. Но уже через полвека после Кавказской войны по воле политиков многие из них будут выселены в горы, а около 20 тысяч равнинных ингушей выселят в Турцию, Иорданию, Сирию и в другие мусульманские страны. На месте ингушских сел нынешнего пригородного района создавалась цепь казачьих станиц для усмирения духа горцев, установления имперского порядка. Но и в условиях жестоких притеснений Ингушетия не изменяла договору о подданстве. Ее сыны верно служили России, проявляли массовый героизм во всех войнах, в которых участвовала империя. Подвиги ингушей отмечались в высочайших документах. Широко известен факт, когда в период Первой мировой войны конный отряд ингушей наголову разбил немецкую железную дивизию. Что, как отмечалось в телеграмме Николая II губернатору Терской области, было беспримерным мужеством. 9 ингушских генералов преданно несли службу под знаменами царской России. В авангарде борцов за советскую власть на Северном Кавказе тоже были ингуши. Четверть населения потеряла Ингушетию в боях за светлое будущее. В мемуарах Деникина есть воспоминания о том, что его победное шествие захлебнулось в Ингушетии. Первые годы советской власти вселяли веру в добро. Народ стремился к возрождению. Экономическое, культурное и социальное развитие в 20-е годы зарождали надежду на светлое будущее. Строились города, создавались национальные очаги культуры. Но уже в 30-е годы начало набирать обороты колесо репрессий. Кому в те годы мешал миролюбивый, законопослушный народ? В конце 1933 года Ингушскую область лишают столицы, левобережной части Владикавказа. Не считаясь с волей народа, всего через полгода объединяют Чечню и Ингушетию со столицей в городе Грозный. 40-е годы отмечены многими трагическими событиями. В это время героизм ингушей на полях сражений в Великой Отечественной войне Абдулы Цароева, Мурата Аздоева, Асет Тутаева и многих десятков других героев незаслуженно замалчивался, потому что ярлык предателя был навешан на целый народ. Более 200 войнахцев приняли первый удар войны на себя в Брестской крепости. Мы ожидали лучшего, хорошего. А тут я вернулся, пожалуйста, я изменник Родины. Там я эту ждал, стрелял, воевал. Я и товарищи со мной были. А тут, пожалуйста, я вернулся, я изменник Родины.
Всех выселяли, отправили, а ты остался. А что сделать? Тогда как мне обидно? Скажи, пожалуйста. А? Я бы хотел слышать приятные слова от руководителей. Кто воевал, кто не воевал, за что выселяли, кто виноват, кто прав. Все равно разберутся. Когда-то нас не будут, другие подойдут, все равно разберутся, узнают. Но уже для меня это, конечно, лично для меня это уже поздно. А подрастающим я хочу, чтобы был мирный жизнь. Нет, не слушали просьбы простых людей, не слышали слез детей в то февральское морозное трагическое время 1944 года. 90-тысячное население Ингушетии в одночасье было погружено в товарники и отправлено в долгую ссылку. 23-го, это было после обеда, часа 4 вечера, приезжает два офицера, лейтенант, в форме лейтенанты. Заходит к нам, отец говорит, раньше говорил, да их, нас не вышлют, соседи наши высылают, а к нам ничего не трогает наш дом. Говорит, нас не вышлют, у нас армия СИМ. Он служил у нас в авиачас, понимаешь. Учился, понимаешь, в авиачас, где-то полевая почта, так и адрес где-то вот затеряли в армии. Вот до войны еще ушел. Ну, и заходит, кто тут живет? И отец вышел, я вышел. Там сестренки мои, у нас 12 человек в семье. Но ингуши. Тут сразу, раз и Судобекр идет. Они остановили, загнали его, мать у нас лежала больная. Вот, все время болел, в постели. Садитесь на машине. Выгоняли всех. У меня было 2 сестры и брат. Ему было 5 лет, 6. Выгнали нас, в общем, мать у нас даже в одних чулках. Это истинный. Без носков она как возилась в дом, так и выдворили ее. Бричку по соседству запряженные, в эту бричку посадили нас и повезли на сбор. На сборе нас в машину, я не помню, какие эти машины в то время были. Посадили в эту машину, привезли нас в то время Орджоникидзе. Садили в этот вагон телячий и поехали мы. Сутки, где-то 2, забитые двери не открывались. Они были все время, не выпускали людей, ни оправиться, ни во что. В моей памяти в нашем вагоне умер старик и маленький ребенок. Я помню на проезде, не помню где это было, знаю, что были снега. Вы пришли, они же приходили, и вагоны проверяли, кто там. Мертвый, значит, на глазах у родителей отбирали детей и выбрасывали. Это я очевидец всего этого. Первый раз. Да, ну, приехали, везли нас как скот. Чуть-чуть хуже. Скотину хоть там сеном кормят, а нас еще немножко хуже везли. Привезли нас сюда в Макинку, увезли тут вот недалеко Буландинский лесхоз за 15 километров. В бараке в одном, вот такой комнате поселили нас, если не соврать, там 12 семей. И дали каждой семье 2-метровые нары. В этой бараке не было печки. Была обыкновенная такая круглая печка железная обшитая, там ни воды согреть, ничего. Население, которое нас ждало здесь, они были отчуждены, они были отгорожены. Им сказали, что это люди, которые едят людское мясо, не едят соли. После они рассказывают. Так. В общем, несколько времени мы были чужие люди. Вообще с нами никто не обращался. 2 дядки, тетка, дед, бабушка, дядькины 3 детей, нас 6 детей, отец, мать. Вот это все мы находились, вот половина этой комнаты. Все вместе. И вот когда, значит, день-два бабка уходит, бусурманы, и проскочит меня. Тут объявили, что людоеды везут. А потом, когда она поняла, что у нас сушеное мясо было немного, мука, лепешки, начали бабки давать. Она сперва, она кожуру, картошку сушила, толчала, и вот с этой лепешки делала себе. Ну, у нее была коровка, молоко. И вот когда она наконец поняла, когда мы все прибрали, почистили, побелили, она смотрит, какие же людоеды. Такая стала бабка хорошая. Она меня нянчила, тут, и все. И когда мы уже весной, отец там землянку с зяби отстроил, с пласта, не выпускала нас, оставайся с нами. Бабка Ефанова, так мы ее называли Ефанова. Фамилия была Ефанова. Здесь местное население, которым вот мы жили,
Если бы они не помогали нам маленько, не помогали, а у них-то самих-то не было ничего такого богатого, но считайте, что мы бы вымерли. Такое нации могло вообще не существовать больше, если бы они не помогали. Делили, люди шли домой к нам, вот где мы жили, несли кусок хлеба, картошку. И у меня, допустим, где я жил, был товарищ такой же, чуть старше меня. У него бабушка была, она, если зовет его, Федя, айда кушать, и зовет меня. Кусочек хлеба давала она мне, и стакан молока наливала так же, как своему внуку. Эти люди крепко нас поддержали, местные люди. Спасибо им. Товарники шли на восток. Они везли именуемых безвинно врагов народа, женщин, стариков, детей, не понимающих, не осознающих причин столь жесткого наказания. Эти дорожные полустанки помнят трудный путь обиженного жестоким геноцидом 44-го года людей. Голод и болезни, старость, незащищенность новорожденных и жестокий мороз уносили жизни людей. Для тысяч и тысяч ингушей вагоны и колеса отстукивали последние мгновения. Могилами им служили заснеженные степи Казахстана, Киргизии. Дорога в неизвестность продлилась в долгие 13 лет. Единое, что надежно и на кого можем расположиться. На Аллаха. У нас больше надежды нет. Слава Аллаху, что нас не так уж, как говорят, истерзать из земли. Нет, Аллах нас поддерживает по сегодняшний день. И вот казахский народ нас поддерживает и поддержал, и мы живем с ними так же, как с казаками, так и с русскими. Мирно живем, но если уйти отсюда, мы не знаем, куда нам идти. У нас нет места. Вот что мы можем сказать. Как говорил он, слава Аллаха, нас Аллах немножко поддержал и сейчас поддержит. И да, также мы спасибо скажем вот этим казакам, которые здесь жили, русским. Так и нас поддержал, правда. Уважал, не так, как думал мы сами. Мы, правда, тоже так и с ними мирно живем. И жили мирно, и сейчас живем хорошо. Вот мы что видели так. Правда, мы тоже просим мир. Вот это в Кавказе наш пригородный район. Вот все пригородные районы здесь живут. Тогда не пускали Асатини, когда освободил нас. Все это в комендатуру, все. Поехали. Туда бились и дрались. Выкидали опять с этого села. Базоркин, я жил. Село Базоркин, пригородный район это. Тогда назывался. Вот. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Аллаху Акбар, Аллаху Акбар. Ашхаду алла илаха иллаллах. Ашхаду алла
Неправда, что горцы не плачут. И в молитве, и в молчаливых беседах с Аллахом, и в словах, произносимых над могилами близких, здесь, в далекой от родины землях, звучит тоска по Ингушетии, желание последние годы провести на бесконечно дорогой земле предков. Неизвестность и ожидание томят, размягчают душу, выдавливают из сердец слезы. Пророк Мухаммед сказал: «О народ мой, творите по своей возможности. Я тоже буду делать, и потом вы узнаете, кому придет наказание, унижающее его, и кто лжец. Выжидайте же, я вместе с вами жду». Здесь, в Казахстане, ставшей для них второй родиной, они созидают, строят фабрики и заводы, нашли применение своим знаниям, опыту, трудолюбию, десятилетиями вкладывают в экономику гостеприимного государства и свою часть. Сегодня эти люди не могут вернуться на земли предков, потому что все они выходцы из пригородного района. Изобилие на столе может поведать о том, что они усердно трудятся, собирают богатый урожай, растят хлеб, строят дома, умножают богатство, но не на своей земле. Где бы ни собирались ингуши в Казахстане, они поднимают лишь одну тему – что происходит на родине, как помочь ей. Вы знаете, вот после 89-го года, вот в конце 80-х, после второго съезда ингушского народа, люди как-то понадеялись, что вернут земли, в частности пригородный район, оживились и начали писать заявления с просьбой вернуть дом, в крайнем случае, значит, дайте нам, окажите помощь, и где-то выделите в тех местах, где мы раньше проживали до выселения, земельные участки, я буду строиться. Ну, вот когда вот этот конфликт случился, нам уже было не до этих заявлений, они так и лежат. Ну, по всей вероятности, тяга, конечно, к родине, на могилы предков. И особенно вот здесь мы проехали 3-4 дня здесь, у вас были, с людьми встречались. В основном 90% это жители бывшего пригородного района, да, Чечено-Ингушской республики. Вот этот как бы зов родины, он даже из поколения в поколение передается, он же не останавливается. Так же, да? Даже наши дети сейчас готовы были уехать. Они все время за эту родину много разговоров ведут дома. Магомед механизатор. С семьей живет в Акмолинске уже давно. Прекрасно устроен быт, нет недостатка в чем-либо. Но неспокойно ему, его жене и детям в этом прекрасном доме. То дети учились у нас. Потом они в институт поступили. Но мы все равно хотели ехать. Там неспокойно было. И я боялась за детей, честно, если сказать. А вот видите, теперь сын один закончил, мы хотели ехать. Уже, казалось бы, уже окончательно уедем. И там вот видите, что случилось. Куда ехать, даже не знаю. И здесь хотелось, конечно. Дети хоть здесь родились у нас, но они так рвутся на Кавказ, так они хотят. Вот что значит Родина. Вот кругом говорят про эту Родину. Они, конечно, ездили, знают, но хотели они тоже переехать. Даже больше, чем я, они хотели туда переехать. Мы уже старимся, вот, хотят детей вывести. Все наши указы, которые были приняты Верховным Советом и постановления правительства, сегодня не выполняются руководством Северной Осетии. Вы знаете о том, что они сегодня уже выступают о том, что исключить 3-ю и 6-ю статью из указа Верховного Совета России.
Виктор Петрович Полиничка, говорят, имел желание навести справедливость, был очень справедливым, энергичным человеком, хотел восстановить вот это дело. Ну, по-видимому, его поэтому... Ну, это нет, без сомнения, действительно, и в Москве мы отмечаем о том, что это человек, который многое сделал о том, чтобы вот эти 4 села, это его работа, это проект, который он уже разработал, и, возможно, через несколько дней вот это же заселение было бы. А народу создать условия и осетинскому, и ингушскому. В конце-то концов, почему всегда битый один ингушский народ? Ведь и осетинский, и ингушский обе республики, казалось бы, теоретически входят в одну Российскую республику, и отношение должно быть одинаковое. А гости не расходятся допоздна, вспоминают Ингушетию, родину. И в этом прекрасном особняке, откуда слышится музыка, также все мысли о возвращении. Ингушетия нуждается в спортивном комитете, в спортивных специалистах, нуждаются в том, чтобы спорт был поставлен на высокую ногу. Политическое решение этого вопроса остановит все, что там происходит. Рассчитывать на спорт, рассчитывать на театр и на какие-то увещевания там бесполезно. Я так думаю. Но спортсмены должны какую-то занять собственную позицию в этих вопросах? Спортсмены, естественно, как это и было и в старые времена, зачастую встречались, сидели за столом, делились последним рублем, что было принято тогда. Естественно, было очень много друзей среди спортсменов осетин. Есть и сейчас среди них для нас уважаемые авторитеты. Но в то же время, конечно, с ними легче сесть и по-честному, по-спортивному разговаривать, так как в спорте наиболее прямые люди. И я думаю, что спортсменам всегда было легче сказать, вот тут я уступаю, тут я не прав, вот тут ты и так далее. Диалог на этом уровне, конечно, был бы более прямым, чем среди крученных политиков. Ну, конечно, мы здесь живем намного лучше, чем в Ингушетии ингуши живут. Нет спора. И мы имеем возможность вот такую вот. Если бы сняли таможни, вот это дело, оно сейчас как-то препятствует еще. Если это дело снимут, мы, конечно, будем нашим братьям помогать. Мои родные, брат, сестры, внука, дочка, все терпи, хамдер дац, дуккожна хата кача хамдер. Так бейн кача дац, дальше однус кача. Цатудис, вы махт вы дахд, дар муклах, вы махт вы дахд, дизм бдах, вы бутук батер. Вы интом дизец, вы ингарьезец. Ждите нас, мы скоро приедем в Ингушетию. И не обращая внимания на 40-градусный мороз, за стенами Дворца культуры постигает молодость танцевальные ритмы, темперамент и пластическое изящество горских мелодий. Сейчас мы с вами присутствуем на репетиции ингушского народного ансамбля «Сердало». На протяжении 50 лет ингушский народ вынужден проживать в наших краях. И мы делаем все возможное, чтобы этот горский народ не забыл свои традиции, культуру, обряды.
Свободой и притеснениями отмечен путь этого народа. Свобода там, в горах, где они называют себя галгаями, живущими в башнях. Так сложилось, что равнинные владения этого небольшого по численности народа стали объектом обогащения, средством удовлетворения алчности политиков. Свыше 70 тысяч ингушей называют вынужденными переселенцами. Смотритесь в глаза этих ставших взрослыми не по годам детей. Их память зафиксировала голос свинцово-огненного смерча 1992 года, материнские плачи по погибшим, отчаянную беспомощность отцов. Многие из них, не прожив детства, становятся седыми. Октября нас стали бомбить со стороны птицефабрики, стояли танки, грады и алазаны. Тогда уже российские войска нас окружили весь село. Когда окружили село, нам сказали, зашел один генерал и сказал: 15 минут вам сроку выйти из села. Ну что мы сделали, за что нас будете депортировать? Кто не выйдет, того будем обстрел будем вести. И тут вечером, значит, алазанам как дал, и крыши полетели по домам. 3 дня жили, если это можно так сказать, в подвале. У меня был ребенок грудной, 6-месячный с собой. Никакой еды, ничего, разумеется. С подвала мы не могли высунуть голову, потому что был стальной дождь. В прямом смысле это был дождь настоящий, понимаете? И обстрелы, разумеется, вот эти, не знаю, снаряды какие-то летали. По вечерам особенно хорошо видно все это было. Танки, им конца, края не было. Все время этот шум, этот гром, да. Я не знала, я уже с ума сходила, можно сказать уже. Я детей своих абсолютно не помнила. Вот хочу, вот не знаю, как это даже, да, уже не могу. Я беспокоюсь сильно. Что ей просто повезло, что она вышла тогда в спутник. Да. Спутник, и там же нас тоже, не знаю, кто это был, но ОМОНовцы, что ли, не знаю. С УАЗика прямо выбежали, нас остановили, машину остановили. А ну давайте своих детей. Нас прям взяли маленьких детей. Склад мы нас затолкали. И там оказалось 200 человек. До меня уже набитый был, не сесть, не стоять, и вот мне ноги. Стоял я там, и били они, все хотели, делали. И ни грамм даже пить воды не давали. На моих глазах они убили вот этого Годоборшева. Они ему сказали, чтобы он стал на колени. Тохтио Хасан и Карая Амик, они сказали, чтобы он на колени перед ними стал. Он перед ними на колени не стал, они его к дереву привязали и живым сожгли они его. Как я свое место оставлю, свою родину? Мы буран, холодно, голод в Казахстане перетерпели. Сказали, что ингушам, чеченам разрешается выезжать домой, на родину свою. Мы приехали на свою родину. Как мы свою родину сейчас оставим? Не оставим мы ни за что. Мы хотим домой, на свою родину. Зачем нам эти финские дома? Они нам не нужны. Пусть нас высылают опять на свою родину. Мы там будем жить. Мы камень, с камня человека делали всю жизнь. И сейчас сделаем с камня человека. Неправы те, кто считает, что в мире равнодушных больше. В Москве у Соловецкого камня, символа репрессированных народов, многотысячным митингом были высказаны требования правительству, которое, издав постановление о реабилитации репрессированных народов, не создало условий для его выполнения. Продолжаются нарушаться права человека, силовыми методами удерживаются исконные земли коренных народов,
льется кровь, как и прежде, в 1944 и в 1992 годах. Свирепствует геноцид, и люди, простые жители Земли, не верят в восстановление справедливости. Мы стоим около Соловецкого камня. Камень, который стал надгробным камнем на многих-многих могилах, которые разбросаны по всей нашей бесконечной родине. Все мы приписываемся кавказцам, потому что любить Кавказ – это одно из свойств русского народа. И горе войнахов – наше горе. Позор – наш позор. Мы скорбим о том, что происходит, потому что мы слишком хорошо понимаем, и мы все это пережили. Все мы вышли из Лубянки. Вот она, грозовая фаза, вот она, роковая грань. БТРы Владикавказа смотрят пушками на Назрань. И стоят старики, гадают, и вздыхают, и не поймут, то ли просто народ пугают, то ли вправду стрелять начнут. Виноваты ли они, если их генетический код призывает им вернуться на обогренную кровью землю своих предков? Народы Северного Кавказа с тобой, Ингушетия. Твои боли, твои проблемы находят не только сострадание, но и помощь. Казаки вместе с ингушами все-таки верили в будущее своего народа. И то, что вы делаете сейчас, мы посетили вашу республику. Многое не знали, многое сейчас знаем. И на своей исторической родине расскажем казакам, как живет, как борется ингушский народ. Мы глубоко уверены, что и в будущем наши дети будут жить так же бок о бок. Наверное, и Богу, и Аллаху угодно идти нам вместе, только в дружбе и в братстве крепость России. Мы закладываем новую столицу, самую молодую, наверное, в мире. Я бы хотел, чтобы наша столица была олицетворением всего самого лучшего, что было в нашем народе. У нас все, что хорошее, это сконцентрировано в наших стариках, нашей молодежи. Без пороков не бывает. Но это было связано с той историей, с которой у нас была. Сегодня у нас есть своя государственность, сегодня у нас есть своя система власти, сегодня у нас есть мудрые старики, у нас есть сегодня духовенство. Я уверен, что и наша столица такая будет чистая, и всеми любимая, и всем доступная, и всем доброжелательная. Давайте поклянемся, чтобы в нашей столице не было никаких преступников, чтобы в столице наших домов все двери были открыты, чтобы в нашей столице шли только миротворческие, миролюбивые инициативы. И назовем улицы Кабардинская, назовем ее Карачаевская, назовем Кубанская, назовем Ростовская, улицы Дружбы, по которой будут ходить наши друзья, и мы вместе. Я желаю нашему народу духа, хватит трагедий, только дух, только вперед, не оглядываясь по сторонам, в дружбе со всеми народами, и только в этом залог. Народ навечно сохранит в памяти своих сыновей, старейшего ингушской литературы Идриса Базоркина, не пережившего событий 1992 года и похороненного на земле предков. Первого летчика, генерала из числа чеченцев-ингушей Солумбека Асканова, погибшего в феврале 1992 года.
Гордится Ингушетия своими сыновьями-генералами Магомедом Султыговым, Мусой Цечоевым, Магомедом Хашагульговым. Особым почетом в республике пользуется герой-афганец Руслан Аушев. Ему доверена в трудное время нелегкая ноша президента. Поэт Игорь Ляпин один из тех, кто боль ингушского народа считает своей болью. Так завершим повествование о людях, переживших в 20 веке свое унижение, выстоявших в условиях нечеловеческого геноцида и строящего свою отчизну вопреки законам зла, благодаря прошлому, во имя будущего, словами поэта. Темны, скалистые, круты, лежат кавказские хребты, храня молчание строгое. Кто в них доподлинно бывал и встретил хоть один обвал, тот видел в жизни многое. Им что мгновение века, когда в долину с ледника летит лавина бешено на эту белую грозу, на все трагедии внизу они взирают сдержанно. Средь вас, кавказские хребты, я видел столько доброты и столько человечности, что буду вечно повторять: в горах Кавказа побывать, как прикоснуться к вечности.